Перш за все хотів би дуже подякувати вболівальникам, які кожну хвилину, кожну секунду гинали вперед, додавали стимулу. Ми дійсно грали як вдома, надзвичайно приємно. Друге, завжди приємно розпочати з перемогою. Завжди приємно розпочати з перемогою. Було дуже важко, дійсно було дуже важко. Дали дуже багато сил. и Бог нас, Бог нас нагородил. Мы хотим в группе сыграть, а Потом дальше будем думать о других командах. нас уже сразу все хотят все, что дальше, а что будет дальше, как будет серьезно. Дайте мне группу играть. Я прийти спокойно, снизу, поговорить, посмотреть, посмотреть, разобрать эту игру, исправить ошибки. И оттуда идти дальше. Соперники чем-то удивили тебя сборная США? А, честно, нет. Я ожидал большего от них что они очень сильные, и из-за этого может не получилось начало игры. Где-то боялись, где-то переживали. Первая игра все-таки. Потом увидели, что они такие уж прям сильные и начали играть в игру. Вообще первый тайм не получился у нас. Много не получалось. Перевели раз мы разобрали ошибки, подсказали ребятам. А в втором тайме настало, что-то получается. Плана такого не было. Что отдать инициативу. И потом... Моя дати, дати ініціативу, чи на 15-й мінуті вже проїграли звану. Тобто б вже нічого не вернув. Плану такого не було. Просто ребята не вийшло. Бо ти чисто не отрималося. Кого б ніби виділити у складі збірної США? E, чесно кажучи, це не моє завдання когось виділяти. Я рахую всіх, хто грає на полі, знаходиться поза межами поля. E, тренерський штаб, e, лікарі-масажисти, всі. все Всі докладывають частину своих зусиль и это, это перемога пильно. Я по этой схеме играю уже двох около трьох лет. Я играю по этой схеме три года. Що давно для меня немного. Ваши тренера об этом знали. Они были Вы с американской, да? Нет? Меть отношение к американской сборке? Они были на игре у нас, в Испании. Мы вместе жили. Они с Францией играли, мы на них смотрели. Рамос, его хорошо знаю. Он смотрел нас всю игру с Уругвая, был на нашей Так что у нас никаких нет секретов. сейчас вообще секретов. либо в интернете любые игры и все остальное. У нас одна проблема. Левый центральный защитник у нас. Со мной игрок Николенко не поехал. Он получил травму я не стал, просто здесь уже в Украине это время, я не стал рисковать его здоровьем, Он игрок первой национальной сборной. У нас ответственные игры с Сербией и с Люксембургом. 7 10 июня. Сейчас восстанавливается, я думаю, что будет готов. 7 -го июня будет готов. Поэтому у нас будет небольшие проблемы. Молодой человек сегодня я без каравания. Но только я его взял недавно на сборную, поэтому у него, ну, скажем так, немножко не получалось. Мы разберем игру, он парень нормальный, поймет, исправится, не и исправится.